Вообще здорово. Это было как бы шоком для меня, потому что за 2,5 дня такое сложное заболевание никогда не проходит. Мамочки знают, да, об этом. И если благодаря старым технологиям у меня ушло минус 10 килограмм лишнего веса, то уже благодаря новым технологиям еще дополнительно у меня ушло минус 4 килограмм. То есть на сегодняшний день у меня минус 14 килограмм. Мы полностью всей семьей заменили обычный завтрак на технологичный. И мы уже не едим, как обычно завтракаю, да, там чай, кофе, там бутерброды. Нет, мы все съели и все пошли по своим делам. Там. Вот. Также используем вот, амебу, да, и гидровитин в качестве крема для лица. Или там после ожогов. Ну, то есть это продукты такие шикарные, уникальные, что дают на сегодняшний день такие шикарные результаты.